противник! Внимание! Оружие убрал. Ствол на плечо ложит. Ты ствол-то убери. Оружие опусти мужик. Не балуй. Оружие спрячь. Мужик, ты оружие спрячь. Стволом-то не размахивай. Завтра на его убери. Оружие убрал.
страхом смотрит на расползающуюся заразу зоны. Вступи в Оружие убрал? помоги мирным людям. Оружие убрал? Ствол на плечо, мужик. Ствол на плечо, мужик. Ствол-то убери. Ты Оружие ствол-то опусти, убери. мужик. Свободные сталкеры. Оружие опусти, мужик. Вливайтесь в ряды долга. Защитить мир от заразы зоны – наша общая цель и задача. Сталкеры, если вы ищете место, где можно перекусить и отдохнуть, место, где можно хорошо выпить и поговорить, место, где вам всегда подскажут, как подзаработать, подходите в бар «Сторинген». Мы всегда рады новым посетителям. Блин, так не смешно же. Мир со страхом смотрит на расползающуюся заразу зоны. Вступи в долг. Помоги мирным людям. Проходи, не задерживайся. Ой, хреново. Эх, черт. Да, что это за хрень? Моя информация может тебе пригодиться. Подходи, сталкер. Для таких, как ты, у меня всегда есть кое-что интересное. Не тормози меня. Моя информация может тебе пригодиться. Да иди ты. Пить как охота. Квасу б сейчас холодного. Да чтобы в нос. Подходи, сталкер. Для таких, как ты, у меня всегда есть кое-что интересное. А колбасу и батоны нынче хреновые стали делать. Не тормози, мужик. Моя информация может тебе пригодиться. Отвали. Вот так. Как оно? Ну что, меченый? Значит так, все, что... Пить как охота. Квасу б сейчас холодного. Да чтобы в нос шибал. Черный ворон. Черный ворон. Ждать ложися. Над могилой. Отвали. Вот так, тоска. Опять сапожище хреновые подсунули. Что, у них совсем совести нет у этих. Здорово, За меченый. неделю подошвы гоплык. Подходи, сталкер. Для таких, как ты, у меня всегда есть кое-что интересное. Так ведь нет. Опять сапожище хреновые подсунули. Не тормози, мужик. Что, Моя у них информация совсем может тебе совести нет пригодиться. у этих. За неделю подошве гоплык. Ой, хреновая фотка была. Подходи, сталкер. Для таких, как ты, у меня всегда есть кое-что интересное. Проходи, не задерживайся. Стоять! Чужакам на территорию вход закрыт. Сталкеры, если вы ищете место, где можно перекусить и отдохнуть, место, где можно хорошо выпить и поговорить, место, где вам всегда подскажут, как подзаработать, подходите в бар «Сторинген». Мы всегда рады новым посетителям.
Чё стоишь? Выкладывай, зачем пришел. Здравствуй, брат. Говори, зачем пришел. Иди своей дорогой, сталкер. Иди своей дорогой, сталкер. Опусти оружие. Опусти оружие. Эх, без музыки и радости нет.
Какие сейчас разговоры? Вот дерьмо-то, а. День коту под хвост катится. Ни хабара, никакого приварка. Опять сапожищи хреновые подсунули. Что у них совсем совести нет у этих? Херач их, пацаны! Вот послушайте, мужики. Здорово, Вечный. Рад, что ты жив.
Да еще и заглянул к нам на огонек. Заскочи, поболтаем, очередное дельце наклевывается. Новичков нынче как собак нерезанных. И все они лучше стариков знают. О. Что собак нерезанных. И все они лучше стариков знают.
Кранты вам всем! Бля!
Эй, стрелок! Давай, приходи в себя! Вот. Так-то лучше. Ты чего в растяжку-то полез? Память у тебя отшибла, что ли? Это ж ты и предложил такую меру безопасности. Ну да ладно. Хорошо, хоть живой остался. Времени в обрез. Поэтому слушай меня внимательно. Все, что ты говорил о Монолите, верно. Это просто иллюзия, которую наводят из некой лаборатории рядом с саркофагом. Известно, что никто из добравшихся до Монолита не возвращался. Похоже, они там и погибали. Так вот, пока тебя не было, я раскопал информацию. В общем так, есть декодер для открытия двери, ведущей к системе управления Монолитом. Декодер спрятан в тайнике на Припяти. Координаты тайника и ключ к нему я тебе даю. Возьмешь декодер, найдешь в саркофаге нужную дверь, а там... Ну а там по обстановке. Судя по всему, это единственная возможность пробраться к настоящей тайне зоны, которую ты всегда пытался разгадать. Это все, стрелок. Теперь пришло время прощаться. Мне надо залечь на дно. Но я буду тебя ждать. Удачи.